И снова здравствуйте. В Анапе сегодня солнечно, но я бы сказал прохладно. Последние дни было холодно, действительно, тепло до сих пор еще не пришло, не вернулось в Анапу. Нету такого какого-то летнего ощущения, хотя температура, конечно, плюс 19 сейчас на солнышке, но в тенечке, да под ветром, ну, сами видите, люди, кто в куртках, кто в плащах, в общем, одеты все на свой как бы температурный режим, кто как ощущает это, воспринимает это тепло или холодно ему. Но действительно, все в этом году с опозданием, с задержкой, но ждем тепло. Хотя в некоторых районах Сибири, насколько мне известно, люди уже изнывают от жары. Плюс 30. Ну, вот такие вот катаклизмы природы. Ничего с этим не поделаешь. Мы сейчас на улице Астраханской прокатились до рынка на Промышленной. Ну, теперь едем еще несколько точек посмотреть, что и как там. К вечеру, возможно, доберемся до моря. Ну, а пока вот колесим по Анапе. Давно не выпускал я ролики, не было не то что возможности, а не было, я бы сказал, какого-то вот внутреннего состояния чем-то поделиться. Хотя поделиться на самом деле есть чем, много интересных моментов, нюансов, но, скажем так, не знал не то, что как сформулировать, а просто голова забита всем, абсолютно всем. Это и работа, и предстоящий ремонт. Нет, ключи еще не выдали. Мы пока только в ожидании, но тем не менее мысли как бы работают. Тараканы наши в головах наших бегают и постоянно меняют, переворачивают все с ног на голову. Никакой конкретики до сих пор мы для себя не выработали. От чего-то отказывались, потом опять к этому возвращались, и вот так вот по кругу. Ну, в принципе, сейчас прорисовывается, я надеюсь, во всяком случае, на данный момент некоторые материалы, некоторые цветовые какие-то моменты, но не более того. Вот. Ну, давайте я вам все-таки поделюсь с вами кое-чем из плана недвижимости. Вот видите, мне жена подсказывает, что мы едем на Восточку узнать цену на клубнику. На Промышке клубника была, ну, как заявляют по заверениям продавцов, местная 300 рублей килограмм, где-то у кого-то там 350. Вот. Но сейчас решили прокатиться до Восточки и посмотреть, что почем там. Ну так вот, давайте я вам несколько слов сейчас расскажу, поделюсь о недвижимости, о ценах, которые, безусловно, многих волнуют и многим интересны. Так вот, рынок стал проседать и цены стали падать. Это факт. Безусловно, это зависит от района, это зависит от дома. От 100 до 500 тысяч цены падают. Да, сейчас рынок как раз покупателя, когда можно поторговаться, когда есть возможности купить квартиру, так как предложений стало больше, люди возвращают свои объекты на продажу, а спрос не увеличился. Так вот, двушка, 65 квадратных метров в Гаргипии, средний этаж, 2 балкона, ремонт от застройщика, можно купить за 6 миллионов 500 тысяч рублей. Я думаю, неплохое предложение. Квартира угловая, интересная планировка, хорошая, с большой кухней. Так что студии от 4 миллионов, это без ремонта, с ремонтом 4 500, 5. Но опять-таки, как я говорил, зависит все от района и от ЖК. Ну и самое главное, то что многие застройщики сейчас делают скидки. Например, 5000 с квадратного метра при покупке двухкомнатной квартиры. Ну, если взять квартиру, там, скажем, 50 квадратных метров, ну, так, просто для примера, то есть от ценника минус 250 тысяч.
почему бы и нет. Далее, да, конечно же, ипотека нас подкосила, да, но тем не менее, опять-таки, застройщики идут многие на субсидирование ипотечных кредитов, и процентная ставка где-то там 3%, где-то 6,5%. Ну, в зависимости от той программы, которую вы выбираете, и, безусловно, в зависимости от того застройщика, у кого вы покупаете. Тоже неплохое предложение в наше такое несложное время. Так что, если у кого-то есть желание, welcome, милости просим. Ну, а однокомнатные квартиры сейчас можно купить, если не загоняться в какие-то топовые ЖК по Анапе, от 4,5 миллионов рублей. И это будет не Алексеевка и не Субсех. Это именно Анапа. Проезжаем мимо Привилегии. Ветер трепет деревья. Ну, слава богу, вроде бы все прижились. Ну, а мы направляемся на восточный рынок. Или, как в народе называют, на восточку. Посмотрим, что и как там по ценам. Потом вам я, безусловно, все это расскажу. С чем связано падение цен? Ну, безусловно, это проблема вот и ипотека, и то, что в Анапу сейчас не летают самолеты, но ходят поезда. Поэтому, если есть желание, то надо этой ситуацией воспользоваться. Долго, безусловно, это продолжаться не будет. Я ожидаю все-таки, что в ближайшее время цены остановятся в своем падении. Ну, а ближе к осени, скорее всего, начнется опять-таки их рост. Возможно, дай бог, конечно, чтобы я ошибался, но падение сейчас как раз из-за того, что в первую очередь связано с тем, что нету вот этой вот такой транспортной свободной доступности. Ну что ж, заехали на Восточный, заехали еще один рынок. В общем, клубника там 300-350, не вариант. Ну и, как и планировали, решили выбраться к морю. В районе Высокого берега очень и очень ветрено. На улице явный дискомфорт. Ну и, кстати, событие, которое произошло сегодня в Анапе в районе спуска 800 ступеней. Как раз вот сейчас вы увидите, оттуда возвращаются сотрудники ДПС или ГИБДД, кому как удобней. 34-летняя жительница, местная жительница на автомобиле ушла, сорвалась с обрыва. Причин точных я не знаю, но факт есть факт. То есть это небезопасно. Но тем не менее многие из не только гостей города, но и жителей города стремятся подъехать как можно ближе к краю. А ветреная погода, видимо, человеку не хотелось, чтобы ветер его напрягал, беспокоил, решил подъехать как можно ближе. Результат налицо. Жива, не жива, я не знаю. Поэтому смотрите в новостной ленте, наверняка там будет информация по этому поводу. Я в этом даже не сомневаюсь. А буквально несколькими днями раньше сорвался мужчина в этом же районе, в этой же локации. Его спасти не удалось. То есть можно сказать, что сезон открылся. Почему-то как лето, так обязательно происходят вот такого плана неприятные события, катаклизмы. Ну, наверное, в первую очередь где-то в каких-то случаях это виноват алкоголь, а где-то желание красивого селфи. Так что будьте внимательнее и аккуратней. Ну, а мы сейчас направляемся уже в сторону дома. Прогулочка такая вот у нас сегодня состоялась и по магазинам, и к морю проехали, посмотрели. Ну и поделились теми новостями, которые как бы есть. Да, конечно, не в полном объеме. Обещаю справиться и постараться выкладывать ролики как можно чаще, более регулярно. Так что
На этом, пожалуй, сегодня все. Не забывайте оставлять свои комментарии. Всем пока-пока. До встречи в новых роликах.